представляет газобаллонное оборудование компании Лангеренцо. Установлен на автомобиль Nissan Шу. Прошу. Рассмотрим подпокотную Ландерензо ЭЛО 110 киловатт. Это спецкомплект для Nissan Жука. 8, вот, у него 8 форсунок вместо 4. Цилиндров 4, форсунок 8. Поэтому обычная газоблонабруна сюда не ставится. Только Ландирензу. И спецкомплект. Чтобы автомобиль корректно работал. И приносил вам удовольствие. И вы не занимались выяснением причин, почему он не работает. Это блок Ландиренза его. Обратите внимание, все уложено в электрогофру, все упаковано в изоленту 3М, самую дорогую изоленту. Випсерс ГАЗ использует только самые дорогие комплектующие и максимально качественные. Блок форсунок установлен на подушечках, чтобы был максимальный комфорт, не передавалось никакие вибрации, никаких шумов, все полностью по высшему разряду. Хомуты норма, шланги фагумит. Максимальное качество от Випсерс ГАЗ, как всегда. Комфортную часть автомобиля Nissan Juke Slangrenza Evo Идем в багажник Здесь, как всегда, креативно установлен баллон От компании Ypsilis Gas Это ноу-хау нашей компании Никто в мире не додумался до такого Установить так баллон Nissan Juke Показываю, смотрите, ровный пол Багажник идеальный, все пусто, все красиво Оп, открывается крышечка Здесь докладка и баллон Посмотрите, все в одном месте помещается и баллон и докатка. Здесь сумочку кладете, укладываются ваши вещи. То есть домкрат, баллонный ключ и все остальное. И машина полностью комплектована. Крышечка закрывается. Идеально ровно. Оп, место. Место для того, чтобы поставить сюда кучу вещей своих, каких-то чемоданов, коробок и так далее. Все полностью, багажник в вашем распоряжении. Это происходит только тогда, когда автомобиль в э, лифт сервис газ приезжает и монтирует газобаллонное оборудование у нас. Багажник остается целый. Теперь перемещаемся непосредственно в салон. А здесь у нас кнопочка, которую в принципе не надо никогда трогать. Она автоматизирована. Запускаем автомобиль. Режим бензин. Автомат переход на газ. По мере нагрева редуктора включается газ. Это уровень. Уровень показывает, сколько газа в баллоне. Вот, уже пошел газ. Итак, напоминаю, сервис газ Харьков, официальный и единственный дилер компании Ландерензо на территории Харькова и Харьковской области. Не Жук, Ландерензо и газ. Не верьте никому, едьте к нам. Снова здравствуйте. Nissan Жук 1.6, 8 форсунок Оборудование Landi Renzo Италии Газ Харьков Ниссан Жук Новый У нас несколько было вариантов С разными газоблоковыми оборудованиями вот, Но так если честно сказать с двумя вот. Корректно на нем работают Два типа газоблокового оборудования От двух брендов Опа бренда у нас представлены на одном бренде, представлены теперь представляем на бренде Ландерензо. На остальных оборудованиях он работает некорректно, крайне некомфортно и проблемно. Поэтому нужно устанавливать либо Ландерензо, либо еще одно газобаллонное оборудование, но в целях того, что у нас у за ролик, я не буду озвучивать второй бренд, это будет максимально корректно хорошо он себя ведет, коробочка открывается хорошо, тормоза хорошие, перестроимся Так, отпустим автомобили, и едем. Это газ. Чисто для чистоты эксперимента. Для чистоты эксперимента. Здесь отключена полностью подача. то обороты держатся 55-6 тысяч вы видели постоянно то есть нужна сумасшедшая стабильность редуктора и стабильность форсунок чтобы обеспечить автомобиль необходимым количеством топлива то есть мы знаем о том что на газе мы не будем ехать на высоких оборотах будет отсечка сработать на бензин но чтобы продемонстрировать как бы, возможность этого оборудования до частоты эксперимента вы видели то есть как автомобиль себя стабильно ведет полностью Абсолютно корректно. Продемонстрируем еще раз. Газ. То есть мы на газе. Эксперимент. До конца на газе. Смотрите. Обороты. Стабильно. Стабильно 5000 оборотов. Идеальная подача. Идеальная. Топливо подача просто на высоте. То есть это говорит о чем? Это говорит о сумасшедшей стабильности редуктора и запасе его камеры для испарения. А также о сумасшедшей стабильности форсунок на высоких оборотах. Хотя в принципе они не обязаны работать так стабильно на таких оборотах. Сейчас у нас бензин. Для эксперимента мы приедем бензин, как всегда, чтобы показать, что абсолютно мощность не теряется, абсолютно также стабильно, адекватно работает коробка и вся система автомобиля полностью, на 100%. Nissan Juke 8 форсунок, сложный двигатель, со всякими там заморочками своими, с множеством ходовых характеристик корректировок, но тем не менее ландеренза способна обеспечить его топливом и не просто обеспечить, а заставить его работать так же стабильно, как и на бензине. Так, у нас уже режим бензин, отъедем. И чуть назад. Так, бензин. Кнопочка на бензине. и мы едем в бензин. Вы можете видеть абсолютно никакой разницы. Динамика стабильна. На газе и на бензине абсолютно стабильные противостояния. Показатели едем более спокойно в потоке. что хочется сказать автомобильчик очень сбитый очень такой компактный, интересный дизайн, очень такой яркий, в городе как бы его замечают все теперь у него есть любого антиренза они идеально друг к другу подходят яркий, прекрасный, динамичный удобный, верткий хороший, такой с острым управлением в меру э твердый автомобиль по характеристикам и еще экономичный максимально это возможно за счет Ландерензе. это просто супер я считаю просто супер я даже не знаю что еще добавить я все рассказал что только можно то есть преимущества они сами за себя говорят вот Ниссан Жук, Мандиранзе, ДГО, Газ то есть это те скажем так слагаемые успеха нашего успеха это был Ниссан Жук, Мандиранзе Випсрезгаз официальный дилер, единственный, Ланди... ГБО в Харькове. Всем спасибо большое.